Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня готовим для кашля. От кашля очень хорошо и эффективно помогает. Это традиционный, очень восточный. Добавляем чай. Будем варить 15 минут. Именно все, каждый момент надо именно внимательно смотреть, пожалуйста. У нас есть индийский бадьян, есть корица. Корица много людей путается, что настоящая корица и бывает кассия. Вот отличается, вот смотрите, такой мягкий, сломается, вот такой сломается, чуть-чуть трогает. Если касси, они жесткие, твердые. Есть перечная мята. Есть еще у нас апельсин. Вот апельсин потом добавляем, когда готово. Надо варить 15 минут. Нам нужно где-то 180-200 мл вода. За троих делаем. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Наливаем 3,5, потому что когда варить, они меньше становятся. Бадьян нужно 3 штука. За 200-180 мл надо 1 звездочка. Хватит. Если молотый, если можно молотый добавлять, молотый чайные ложки, 3 чайные ложки нужно. Корица, вот такой, цейлонский индийский, маленечко ломаем. Цейлонский нужно 2 штука, достаточно хватит. Мята нужно 1 столовую ложку. Будем варить после кипения 15 минут. А как кипит начинает, медленный огонь. У нас 9, а делаем 2. Крышку закрываем, чтобы быстрее вскипело. Дорогие друзья, вот наш лечебный чудесный чай вскипел. Теперь делаем 2. Достаточно хватит. 15 минут варить. Очень медленный огонь, и потом готово. Потом апельсин добавляем, и потом мед добавляем, будем пить стакан. Дорогие друзья, наш лечебный чай готово. Чай просто бомба. Любой кашля убирает. Можно мед добавлять, можно не добавлять. Это ваше желание. Если мед нравится, добавляйте. Маленечко остынет, можно добавлять мед. Вот чай просто любой кашле помогает. Сейчас такая погода, такой сырость у нас красноярский, надо такой бодрый чай, настоящий традиционный чай, корица, бадьяном и мята. Такой чай надо часто попить. Спортсменам тоже рекомендую это пить, это очень хорошо.